Акція Забір крові для поранених військових із зони АТО, про яку було оголошено заздалегідь, відбулася як і мала, 30 січня у відділенні трансфузіології спеціалізованої медико-санітарної частини номер 9 Акція проходила на благодійній основі, отже, була цілком безкоштовною для її учасників. Тим не менш, жовтоводці вкотре виявили себе небайдужими, до тих, хто потребує допомоги. У зазначений день кількість бажаючих залучитись до заходу навіть перевищила очікування. Організатором заходу виступив відділ у справах сім'ї та молоді виконавчого комітету жовтоводської міської ради. Наша задача була зібрати 60 чоловік донорів Это полностью здоровые люди возрастом от 18 до 60 лет. Большее количество – это вторая группа крови, четвертая – очень мало крови. И мы старались набрать доноров с отрицательным резусом, потому что такая кровь очень нужна нашим солдатам. Люди молодцы, откликнулись, поэтому мы всем благодарны. Но мы также предлагаем людям, которые не могли сдать донорскую кровь, принять участие в других наших акциях. Это по плетению сетей, по сбору медикаментов для наших солдат. Безпосередньо у заборі крови взяла участь выездна бригада банку крови из Днепропетровской лекарни имени Мечникова. Разом с працівниками Жовтоводского пункта переливания крови и медпрацівниками СМСЧ-9. Пришли, откликнулись много людей, но мы больше 60 не записывали. We потому что вы знаем бригада из Днепропетровска, она просто технически не может взять больше крови, ей надо сегодня еще ее привезти в Днепропетровск и переработать. В нашей группе ну, 8 человек, 7-8, в зависимости от того, на какое количество доноров мы приезжаем. Вот сегодня нас приехало 7 человек. Лично я – это бригадир выездной бригады, лаборант, пунктаторы, жгутисты. Всех доноров мы, Принимаем своей бригадой. Вообще-то мне нравится приезжать на станцию это в «Желтые воды». Доноры всегда подготовленные, всегда жирные плазмы. Вообще почти не бывает. Хорошие доноры. Я им пожелаю, чтобы они приходили и сдавали еще больше. Кровь безвозмездно, потому что кровь очень нужна. Вконтакте увидел вот объявление такое, что будут собирать кровь для раненых бойцов которые находятся в зоне АТО. Ну, так как сам не служил, думаю, хоть чем-то помочь уже людям подойти, сдать кровь свою. Пришел сдать кровь для наших солдат. У меня из родственников, знакомых никто не воюет, но у меня тоже есть сын, муж. Я считаю, что это долг каждого. И это же не просто какая-то заварушка на востоке Украины. Это война против моего народа. Поэтому я считаю, что я должна быть здесь. Я с отцом пришел сдать кровь для воина. Сейчас просто необходимо пацанам, пацанам помогать в такое время. После того, как по телевизору увидел репортаж, сколько ребят сейчас находится в больнице, и услышал, что у нас будет проводиться акция, решил прийти и стать донором. У меня в, в АТО много знакомых, есть некоторые, которые до сих пор находятся в числе без вести пропавших. Є ті, які іменно участвують в активних бойових діях. Ті, хто через певні протипоказання цього дня не зміг здати кров, допомагали у проведенні акції. Крім того, протягом заходу було зібрано благодійні кошти у сумі тисяча гривень, які будуть передані міському координаційному центру допомоги армії. Я хочу сказати, що несмотря на те, що в нас така обстановка в медсанчасті, медперсоналу не вистачає, обслужити людей треба швидко і качественно. То мы прибегли к помощи не только медиков и, или медиков, которые на выходных, операционная сестра там в операционной выходной свой пришла, Наталья Белоконь пришла, она ну, работала медсестрой операционной, откликнулась на наши, ну, она позвонила, спросила, а чем могу помочь, Я говорю, ну помощь всегда надо, поэтому спасибо ей большое что у нас вообще спасибо всем людям, что наш город вообще патриотичный. И каждый сделать свой маленький вклад ⁇ это вклад в нашу победу.